моей я длинная, я шея. Эй, Жираф, зачем тебе такая длинная шея? Я сама длинна шея, длиннее шеи нет. А, это чтоб ты мог видеть свой хвост. Я самая я тонкая, я самая я желтая, я длинна тонко желтая, желтее, чем желтый цвет. У меня шея короткая, я ведь вижу свой хвост. Я бегаю, я бегаю, я листьями обедаю. Тебе, наверное, трудно с такой шеей. Я самые, я свежие листочки достаю. Мне лазать не приходится, мне прыгать не приходится. Я только шею вытяну и в тот же миг жую. А может, она тебе для красоты? Я самая я стройная, я самая я добрая. Вам всем, конечно, нравится мой тихий, скромный нрав. Вкусно! Я умный, обаятельный, я простой, очаровательный. Я веселый, мечтательный, но словом я жираф. Угостишь меня? Я умный, обаятельный, я простой, очаровательный. Я веселый и мечтательный, но словом я жираф. Да, я еще очень скромный, я. И все-таки непонятно, зачем жирафу такая длинная шея? Зачем? Ну, словом, я жираф.